13 глава. Бытие, 13 глава. 11 по 24 стихи. Бытие, 14 глава, с 11 по 24. Нашу Библию будем читать, это Бытие 14, с 11 по 24. Победители взяли все имущество Содома и Гоморры, и весь запас их, и ушли. И взяли Лота, племянника Авраамова, жившего в Содоме, и имущество его, и ушли. И пришел один из уцелевших и известил Авраама, еврея, жившего тогда у Дубравы Мамре, Амариянина, брата Эшколу и брата Анеру, которые были союзники Авраамова. Авраам, услышав, что сродник его взят в плен, вооружил рабов своих, рожденных в доме его, 380, и преследовал неприятелей до Дана. И, разделившись, напал на них ночью, сам и рабы его, и поразил их, и преследовал их до Ховы, что по левую сторону Дамаска. И возвратил все имущество и Лота, сродника своего, и имущество его возвратил, также и женщин, и народ. Когда он возвращался после поражения Кедарлаомера и царей, бывших с ним, царь Содомский вышел ему навстречу в долину Шаве, что ныне долина царская. И Мелхиседек, царь Салимский, вынес хлеб и вино. Он был священник Бога Всевышнего. И благословил его и сказал: «Благословен Авраам от Бога Всевышнего, владыки неба и земли. И благословен Бог Всевышний, который предал врагов твоих в руки твои». Авраам дал ему 10 часть из всего. И сказал царь Содомский Аврааму: «Отдай мне людей и имение возьми себе». Но Авраам сказал царю Содомскому: «Поднимаю руку мою к Господу Богу Всевышнему, владыке неба и земли, что даже нитки и ремня от обуви не возьму из всего того, что ты не сказал, чтобы ты не сказал, я обогатил Авраама, кроме того, что съели отроки, и кроме доли, принадлежащие людям, которые ходили со мною, Анер, Эшкол и Мамри, пусть возьмут свою долю». Спасибо, сестричка. Я проповедую сегодня на теме «Как ты...» Тупанме по-английски здесь. How do you repay your enemy? Как ты воздаешь, как ты оплачиваешь своего врага? Давайте я по-другому скажу. Как ты реагируешь на падение своего врага? Нападение или на неприятности твоего врага? Актуальная тема. Хорошее название. Как ты реагируешь на падение или неприятности своего врага? Понятно, нет? Это вопрос такой. Как ты реагируешь, как ты ведешь себя, когда падает твой враг? Или когда твой враг попадает в неприятности? Как ты себя ведешь? Как ты реагируешь? Это понятно тема, нет? Давайте я вам скажу, позвольте скажу несколько таких слов. Поймите, друзья, мы дети Авраама, кто это знает? Мы дети Авраама, и, конечно, написано, что благословение Авраама кому принадлежат? Однако заметьте себе, пожалуйста, что очень часто, особенно мы, харизматы, хотим иметь благословение Авраама без образа жизни Авраама. Кто-нибудь здесь? Мы приходим в церковь, а Бог благословил Авраам всем. Он имел множество скота, множество и богатства, он был весьма богат. И написано, Господь призвал его, группа порядка, поставьте порядок там, с этими детьми, которые плачут. Написано, Господь призвал Авраама и говорит: я тебя сделаю великого народа, из тебя множество народа.
Это класс, это чудесно. Мы должны смотреть на жизнь Авраама, но мы не должны смотреть только на благословение Авраама. Мы должны смотреть на всю жизнь Авраама. Итак, чтобы иметь благословение Авраама, напишите это себе, это вам понадобится. Чтобы иметь благословение Авраама, нужно иметь образ жизни Авраама. Не только веру Авраама. Мы хотим иметь веру Авраама и назвать несуществующим как существующее. Но нам надо еще иметь образ жизни Авраама. Мы должны ходить, как он ходит. Особенно мы должны любить, как Авраам любил людей. Мы должны иметь любовь Авраама. Слушайте, вера – это хорошее дело, хорошая штука. Наша церковь называется слово веры. Мы люди веры. Наша церковь была создана на вере. С нуля, на вере. Все то, что мы имеем сегодня, мы имеем благодаря вере в Бога. И благодаря учению веры. Но видите ли, вера без любви это опасно. Это бомба. Взрывоопасная, или как мы говорим. Это взрывоопасная бомба. Очень часто мы хотим творить чудеса для Господа. Мы хотим двигать горы. Но мы не обращаем внимания на людей. Мы ущемляем людей. Мы отталкиваем людей с дорог. Мы не учитываем их интерес. Мы бежим творить только. Давайте посмотрим Галатам 5 главу. 6 стих. Это у нас сегодня последний день месяца любви. Это есть проповедь о любви, как бы. 5 глава 6 стих Галатам. Здесь Бог говорит нам рецепт, как вера наилучшим образом работает. 5:6. Ибо во Христе Иисусе не имеет силы ни обрезание, ни необрезание, но вера во Христе Иисусе. Национальность не имеет значения. Во Христе Иисусе цвет кожи не имеет значения. Во Христе Иисусе пол не имеет значения. Во Христе Иисусе не имеет значения, ты обрезанный, это значит, ты еврей или не еврей, ты иудей или енин. Это не имеет значения. Во Христе Иисусе внешность не имеет значения. Во Христе Иисусе язык, на котором ты говоришь, не имеет значения. Во Христе Иисусе твоя красота не очень имеет значения, хотя мы должны выглядеть хорошо. Но, видите, во Христе Иисусе единственное то, что заставляет небо прислушиваться к вам. Единственное то, что поймает внимание неба, который заставляет ангелов стоять в алерт, как это, в позу, в стоя, смирно. То, что заставляет ангелов стоять смирно. Это не наши все достижения. Это одно, вера. Во Христе Иисусе не имеет значения ни силы обрезания, ни необрезания, но вера. Так что вера важна. Во Христе Иисусе единственное то, что имеет значение, вера. Верою мы спасаемся. Верою мы живем. Праведной верою жить будет. Однако же там говорится дальше, но это есть то, что имеет значение во Христе Иисусе, не просто вера. Но какая вера? Посмотрите внимательно. Вера действующая любовью. Вера действующая любовью. Вера действующая любовью. Вера действующая любовью. Потому что Бог есть любовь.
On создал нас жить по любви. Правило, принцип Царства Небесного – это любовь. Это есть фундамент и совокупность жизни Царства. Поэтому Библия говорит, если кто-то не ходит в любви и ходит в ненависти, он брата убийц. Он убийца натурально. То есть Бог призвал нас жить по любви. Он создал нас по его образу и подобию. Бог есть любовь. Если он создал нас по его образу и подобию, значит, он создал нас чем? Как? Бит кем? Любовью. Слушайте, иди сюда, быстренько. Бегом, я не опоздал. Бог есть любовь. Совокупность его есть любовь. И он создал нас по его совокупности, по его образу и подобию. Иначе говоря, из его материала, из его составляющей. Он есть весь любовь, все. И он создал нас по его образу. Значит, он создал нас быть любовью. Он создал нас любовными, если вы хотите. Все клетки, которые у нас есть в себе, само дыхание, которое мы дышим, жизнь наша, она создана из сути любви. Поэтому наш организм, как человек, не может функционировать без вне любви или противоречит любви. Потому что закон нашего тела, закон нашего естества, клетки наши, дыхание наше. Мы не видим это, мы можем не чувствовать это. Но суть человека – это любовь. Клетки называют любовь. Поэтому, когда мы делаем что-то противоречит любви, когда мы нервничаем на людей, когда мы огорчаемся, когда мы злые, мы чувствуем себя плохо, когда вы злой. Вы себя чувствуете плохо. Злые. Почему? Потому что вы работаете против вашего естества. Когда вы ненавидите, вы убиваете себя. Дай Бог, чтобы вы могли понять это. Единственное то, что может дать нашему существованию расширяться, увеличиваться, улучшиться. Жизнь наша стать краше, лучше, процветать, здоровье наше. Это все то, что согласно любви. Это все то, что согласно Галатам 5 глава 20-21 стихи. Плоды Духа Святого, радость, любовь, долготерпение, милосердие, мир, кротость. Вот это то, что идет согласно с любви, они поощряют наши жизнеспособности на земле. Всякий раз, когда мы живем и делаем что-то против любви, умирают клетки определенные в нашем организме. Мы убиваем себя. Поэтому Бог дал нам в Новом Завете единственную заповедь. Возлюби Господа Бога твоего. Возлюби своего, соседа, как самого себя. Люби. Не ради него. Не ради Бога. У него достаточно любви больше, чем ему надо. Ради нас. Чтобы мы могли жить. Когда я люблю, мой мозг функционирует хорошо. Мои организмы ощущаются. Когда я радуюсь, когда я произвожу положительные вещи, моя жизнь улучшается, здоровье приходит ко мне. Я не могу болеть. Вы знаете, что язва и так далее, кто знает, почему язва? Результат чего? Нервничать. Если вы злой человек, у вас будет язва, у вас будет астма, у вас будет всякие внутренние болезни. Опухоль и рак. Вы знаете, в результате чего? Результат злых помышлений. Мы не можем обыгрывать Бога. Мы не можем перехитрить Его. Боже,
Его заповедь к нам. Если мы нарушаем их, мы не крутые, мы не можем говорить, что мы доказываем, что мы крутые. Я крутой, поэтому я нарушал заповедь, я живу как кашу. Вот видите, какой я крутой. Если мы нарушаем заповеди Божьи, слушайте мне. Ты разбиваешь свою жизнь сам. Его заповедь, чтобы сохранить нам целостность. Его заповедь, чтобы охранять нас от самоуничтожения. Он знает, по какому закону мы созданы. Он знает, как этот мир создан функционировать. Поэтому он дает нам эти заповеди, чтобы могли функционировать без аварий, без повреждений. Бог есть любовь. Он создал нас по его образу и подобию. Мы созданы, чтобы любить. Мы созданы, чтобы возвещать других людей. Мы созданы, чтобы поднимать людей. Мы созданы, чтобы быть в радости, в мире, долготерпение, прощать людей, принимать их. Вот мы для этого созданы. Если мы начинаем делать противоречия, мы хотим для себя эгоизм. Вот я только для себя. А это оттолкнусь с дороги. Мы живем против закона любви, и это значит, мы естественно живем против составной части, компонентов, с которыми были созданы. Мы уничтожаем составные части себя. Мы работаем против любви, значит, мы работаем против себя. Клетки мозговые умирают. Здоровье подорвается. Поэтому, когда Бог говорит, любите ваших врагов, любите ваших врагов, благословляйте ненавидящих вас. Вау! Как люди мира насмеяются над этим местописанием. Вау! Жал! Иисус хочет спасать нас этим. Окей. Наша история сегодня поможет вам понять картину того, что я хочу сказать. Авраам, у него был младший брат, племянник, Лот. У Лота не было ничего, он был молодым человеком. Без ничего, без средства, без имущества. Авраам был бизнесменом, процветающим бизнесменом. У него было множество скотов и скота и верблюд, И он взял с собой своего брата, чтобы помочь ему по жизни. Такое бывает, так? Своего племянника. Когда Бог его нашел верным, Бог вызвал Авраама, чтобы благословить его. Но по его малодушие или благодушие, как мы говорим, по его доброте, он взял своего племянника, хотя он не должен был его взять. Но он хотел подтолкнуть, помочь ему. И Бог благословил их уже вместе еще больше. 13 главе, предыдущей главе раньше, которую мы читали, то есть Бытие. Вы можете потом дома читать, но напишите это себе. Мы видим эту историю. Пришло время, когда поле, на котором они работали с братом, с племянником, было слишком тесно для них. Господь благословил настолько, что это поле уже не помешало их. Конечно же, Авраам знал, что это его деньги вообще-то, это его капитал на самом деле. Авраам знал, что он мог бы просто сказать его брату, ты знаешь, 80% и иди, туда, подальше, работай себе. Ты уже, я тебя помог, встал на ноги. Но Авраам сделал помудрее и повзрослее. Он сказал Лоту, Лот, ты знаешь, твои пастухи спорят со своими пастухами, они дерутся между собой. Мы же не будем драться, мы же братья. Я тебе скажу, вот из всего скота, и из всего поля оружия, потому что поле для них очень важно, чтобы кормить своих скота. Как это поле называется?
Pazbisze. Вот, посмотрите все пастбища, которые у нас есть. И выбери себе участки из этих пастбищ. И вы знаете, что Лот делал? Лот собрал все пастбища. Все самые лучшие. И не оставил своему брату, дяде, от благодаря которому он все имел, не оставил ему ничего. Авраам огорчился духом, он разочаровался, но он уповал на Бога. И Бог потом ему дал лучшее место. Но спустя годы, то лучшее место, которое избрал себе Лот, был в земле грешном, можно Содома и Гоморра. Вы слышали это? Содома и Гоморра была процветающая страна, самая процветающая, и он там нашел себе место. И он процветал там. Но однако же, на Содому и Гоморру наступил другой царь войной. Вы помните, вы знаете, что в то время люди завоевали территорию именно через войны, так? И они напали на Содому и Гоморру и захватили, в то время они хватят людей в плен, правильно? Они захватили в плен всех жителей Содома и Гоморра, включая Лота, с его имением, со всеми его имениями, и с его женами, с его женой и дочерями, с детьми, все собрали. И новость, весть дошла до еврея Авраама, что, слушай, твой племянник попал в плен. Его все, разрушили все его имение и так далее. И вы знаете, что Авраам сделал? Авраам взял себе, возьми другую ручку, другой микрофон, будем мне помогать читать. Читай там. 13 стих. Не надо тогда, все, не надо. Я сам расскажу. Пока ты ходишь туда-сюда, все, и закончим проповедь. Сиди пока, если надо, я позову. 14 стих там написано. Авраам вооружил своих рабов и говорил им, давайте мы будем гнаться за этими врагами. И будем идти войною против тех людей, которые захватили моего племянника. И я освобожу я принесу освобождение, избавление своему племяннику. И я верну его семени. То есть у него было благородное сердце. Вы знаете, что я бы делал? Я говорю, видите, Лот, Бог все равно верен. Кто делает зло, он воздает зло. Зачем тебе надо было меня обмануть? Я тебе сделал хорошо, я тебе дал все, а потом ты собрал все у меня. Видишь? То, что ты заслужил, то, что ты посеял, то и пожнял, товарищ. Теперь мучись в плену. Мучайся в плену. Это была бы моя реакция, я вам точно говорю. Помните название проповеди? Как называется? Не пою. Окей, давайте я повторю. Как ты реагируешь на падение или на неприятности своего врага? Как ты реагируешь на падение своего врага, своих врагов? Я точно вам говорю, сейчас бы я бы уже так не среагировал, потому что я учусь в Слове Божьем. Я привожу свою реакцию в соответствии с Словом Божьим. Но по натуре своей. Я бы устроил вечеринку. Трапезу.
Wow. Me ludi. Я бы думал, что это Бог его наказал, you know. Бог по поводу Божьего наказания, может быть, Бог наказывает даже своих детей, кого Он любит наказывать. Но вы знаете, написано, Бог не радуется, Он не радит о гибели грешника. Оказывается, даже если он грешник, он злой, но Бог не хочет его убить. Да иногда зло, которое он делает, его убьет. В конце концов. То есть зло, которое он делает, окунуть его и уничтожить его в конце концов. Но Бог, наоборот, хотел бы его спасать. Бог хотел бы еще подождать. Но Бог любит даже грешников. И поэтому я бы думал, Лот попался. Не надо было собирать эту землю, значит. Видишь, теперь и землю потерял, и имение потерял, и все, и свою жизнь потерял. Но Авраам, который имел и был патриархом веры для нас, отцом веры, на него мы должны равняться. Его мы должны подражать. О, вау! Причина, почему вера Авраама сработала, была только в одном. Вы знаете в чем? Потому что это была вера, действующая чем? Чем? Вера, действующая любовью. Вот почему он стал патриархом веры. Наша вера должна быть любви к людям. Бог есть любовь. Если мы будем делать против любви, мы не только делаем человеку зло, мы уничтожаем себя постепенно. Любые реакции, которые не по любви, они убивают наши клетки. Они убивают наши мозговые клетки. Мы уничтожаем себя. Поэтому, когда Бог говорит нам в Матфея, любить, 5 глава, и любить врагов своих, и молиться о тех, которые злоупотребляют вас. Не ради наших врагов Бог это говорит. Может быть, и ради него тоже. Но это не самая главная причина, почему Бог это нам говорит. 5 глава Матфея 43-44. Самая главная причина, чтобы мы не погубили себя из-за того, что кто-то нам делал плохо. Тот, кто делал нам плохо, заработает все равно. Он уже заработал себе суд. Так, без нас. Потому что Господь говорит, отмщение мое, я все равно отомщу. Но зачем тебе на этой почве себе подорвать здоровье-то? Зачем тебе на этой почве уничтожать самому себя? Любить все равно. Твоя задача любить. Написано, что к Римлянам, 13 глава, чтобы никому не будете должны, ни в чем, кроме чего? Взаимной любви. Мы не должны быть... Видите, поэтому у меня нет врагов. Уже, по-моему, последние 20 лет у меня нет врагов. Ну, 15 лет, скажем. Я не помню, что я кого-то ненавижу, на кого-то обижусь. Нет. Я всех люблю. Причем я всех люблю одинаково, как будто они члены моей церкви. Даже те, которые делали гадости. Даже те, которые предавали и так далее. Я их до сего люблю, все равно люблю. Точно то же самое. Как ты реагируешь на падение твоего врага? Давайте посмотрим, то, что Авраам делал, это было правильно или нет. Откройте, пожалуйста, 1 Коринфянам 13, 6 стих. 1 Коринфянам 13 глава, 6 стих. Любовь не радуется неправдой, а сорадуется истиной. Поймите, мы дети Божьи. Любовь Божья распространена в наши сердца. Если мы ходим в любви, мы никогда не будем радоваться то, что у кому-то что-то случилось не так.
Любовь не радуется неправдой. Любовь не радуется другим несчастьем. Напишите это себе. Мы не можем радоваться, потому что кому-то плохо. Знаете, Бог мне дал это слово, когда разные люди были против нас. 2 года назад, 3 года назад, год назад еще. Они хотели меня физически уничтожить, убрать страны и так далее. И Бог начал разбираться с ними. Некоторые из них лишили своих пасторов. Некоторые из них попали в аварии. Некоторые из них расстреляли своих же. Некоторые из них просто пропали. Никто не слышит ничего о них. И когда один из них умер, главный из них, и я знал, что, конечно же, зло, которое он помышлял против меня, это то, что его убило, потому что его уговорили, люди разные подходили к нему. Пожалуйста, Сандей, ты перепутаешь что-то. Это не Сандей нормальный человек, он не может быть такой человек. Тот говорит, нет, он из-за того себя выдает. Хорошо, тогда. Я уже пошел к Богу молиться, говорю, Господь, я молюсь. Если действительно я что-то неправильно делаю в этой стране, если есть одну неправду в моей жизни на Украине здесь, я прошу, чтобы ты поразил меня. Не стоит жить. Но если эти люди неправильно идут против меня, я прошу, чтобы твой суд пошел на них. Я обычно так не люблю молиться. И я думаю, лучше любить, но лучше. Бог просто мне показал место Писания исхода. И говорит, судьба сыновей Кареевой ждут их. Не переживай, я беру за тебя ответственность. Помните, я собрал вас тут же, я было уединение. Я вернулся сразу, я собрал духовных своих лидеров несколько. Я сказал, вы будете слышать новости, что будет. И когда это случилось, я знал, что конец пришло, наши проблемы. И я хотел радоваться. И Бог говорит, нет. Посмотри. Это было 2 года, год или 2 года назад. И я считал, и мне было просто жаль. Бог говорит, сочувствуй и молись за других. Но, мы не радуемся. Даже если они наши враги, даже если они нас уничтожали, если неприятности происходят с ними, то, что они делают против нас, не должно влиять или менять наш состав, наш суд. Наш суд — это любовь, любить Бога, любить людей. Если его злость на меня, если его атаки на меня, если его поступки отрицательные, злодеяния против меня заставляют меня обижаться, значит, он победил меня, значит. Потому что он заставил меня менять свой принцип, свой суд. Поэтому не важно, что человек делает, он меня ненавидит, он плюет на меня, он ругает меня, я остаюсь какой, как я есть. Я человек любви. Поэтому я его люблю, должен его любить. Если с ним происходят неприятности, я должен сочувствовать ему. Я должен помочь ему. Я должен подать ему руки помощи. Вот к чему мы призваны. Этим самым мы себя сохраняем. Это первое, мы сохраняем себя, чтобы не идти против своего строения. Это во-первых. Во-вторых, когда мы не радуемся неправде или то, что происходит с другими людьми, мы сочувствуем, мы высвобождаем и открываем канал, через которого Бог может нас употребить, чтобы достичь этих людей. Или таких подобных. Третий, мы даем место Богу защитить нас. Давайте еще раз. Чего тебе так долго? Выброси, буни. Давай. Допустим, он меня... Этих не надо. Иисус, допустим, сказал, если кто-то вас ударит,
правый дайте левую. Допустим, он меня ударит, так, допустим. И Бог говорит, сделай ему так. Дай ему значит еще. То есть, если он меня ударит вот так, я делаю шаг назад и даю ему, чтобы он вот это еще ударит. Это не слабость. Это позиция усилия. Почему? Я остался сам себе. Так? Я победил его злость тем, что я не отреагировал такой, как он. Если я реагирую так же, как он, значит, я такой же, как он. Он ударит, я тоже ударю. Какая разница? Просто он первый, я второй. Ну что? Но когда я делаю шаг назад, чтобы дать ему правую щеку или левую, этим самым, когда он ударил это, я делаю шаг назад, я уступаю место Богу, чтобы Божий удар на него. Не мой. Но когда я делаю шаг назад, Бог занимает это место и разбирается с ним. Мы даем место гневу Божьему. Поэтому не радуйтесь падением ваших врагов. Но, любите. Написано, не будьте должником никому, ничем, кроме взаимной любви. Даже вашему врагу вы должны. Чем вы ему должны? Любви. Вы должны любви. Вы должны ему любви. Мы должны любить все. Даже наши враги, даже те, которые поражают нас, мы любим их все равно. Мы должны победить любовью. Какие же были плоды из того, что Авраам, спасибо, сделал это? Какие были у него плоды? Помните Иисуса? Когда его распинали, били гвоздями. О, я хотел взять это на голову. Да, принесите, пожалуйста. Я с Израиля мне подарили венок, такой, как у Иисуса в голове. Терновый венец. Я привез с собой в Израиль. Я же вам показал, сейчас принесу. Очень больно. Я попробовал себе чуть-чуть на голове. Часами после этого у меня боли ужасные. Но Иисус, даже гвоздили руки, ноги, гвоздь. И он говорит, Господь, что он сказал? Кто помнит? Прости их, ибо они не знают, они не ведают, что творят. Кто хочет быть как Иисус? Лучше. Быть как Иисус лучше, чем быть как мира. Первое Петра 4. 1 Петра 4:8. Более же всего, имейте усердную любовь друг к другу. Потому что любовь, что делает? Покрывает множество грехов. Неважно, сколько грехов сделали против вас. Ой, извините, Дух Святой сейчас мне показывает женщину, у кого очень серьезная болезнь по-женски. Вы еле-еле продвигаетесь. И Бог мне говорит, если вы простите этого человека, вы держите кого-то в обиду, вы кого-то не прощаете. Я умоляю вас во имя Иисуса. Я стою на колени ради вас. Простите всех. Как только что вы это сделаете, Божье помазание не сходит на вас. Опустите все. Слушайте, когда мы прощаем, мы должны забывать. Прощение без забывания – это не прощение. Простите и забудьте. Дай. Посмотрите, чем одели Иисуса. Страшное дело. Калушные такие, видите? На голову, и они пробивали его.
чтобы они вошли в его плоть. И он все равно сказал, прости, Господи, ибо они не знают, что они делают. Слушайте, неважно, насколько тяжкие грехи, которые делают против вас, любовь способна покрыть любой грех против вас. Любовь может покрыть. Любовь покрывает множество грехов. Это грехов, может быть, этот человек множество раз обижал вас, множество раз согрешил против вас, множество обиды натворил против вас. Любовь победит это множество обидов. Любовь может победить. Любовь победит эту обиду. Любовь победит. Любовь может покрыть эти грехи. Хорошо? Путь любви лучший путь. Путь любви это лучше. Друзья, это лучший путь. Любовь покрывает множество грехов. К Римлянам откройте, пожалуйста, 12 глава. К Римлянам 12. 17 по 20 стихи. Римлянам 12, 17 по 20 стихи. Никому не воздавайте злом за зло. Потому что если вы начнете воздавать злом за зло, значит зло победило вас. Поэтому никому не воздавайте зло за злом за зло, но пекитесь о добром перед всеми людьми. Перед всеми людьми. Те, которые ненавидят нас, те, которые бьют нас, те, которые надругаются над нами, мы все равно печемся о добром по отношению к ним. Тем более те, которые нормальные. Вы знаете, я натренировал себе так, что мне уже не тяжело кого-то любить. Или кого-то не любить. То я всех уже, какой бы он ни был, бомжей, грязный, вонючий, я все равно его люблю. Я готов его обнять и целовать и так далее. Злой он меня кланяется у себя в офисе, что ты делаешь здесь, мы тебя выгоним, ты бизнесом делаешь, ты деньги зарабатываешь, ты церковью, что ты зомбируешь наших людей. Аминь. Как ваши дела? Помолюсь за вас. Любовь победит любое зло. Поэтому пекитесь о добром обо всем людей. Так, перед всеми людьми. 18 стих. Если возможно с вашей стороны, будьте в мире со всеми людьми. Не мстите за себя. Не мстите за себя. Не мстите за себя. Не мстите за себя. Если вы мстите за себя, этим самым вы навлекаете на себе такое же наказание, как того беззаконника, который поступил против вас. Вы делитесь наказание с ним. С одной стороны. С другой стороны, если вы мстите за себя, вы лишаете Богу возможность мстить за вас. Отомстить за вас. Так что Бог запрещает нам мстить. Не мстите за себя, возлюбленные, но дайте место гневу Божию. Ибо написано, мне отмщение. Я воздам, говорит Господь. Итак, если враг твой голоден, накорми его. Если жаждет, напой его. Ибо делая это, ты соберешь ему на голову горящие угли. Не будь побежден злом, но побеждай зло добром. Я помню, когда мы были в разгаре проблемы, я всегда посылал подарки нашим врагам. О, мои помощники, работники офиса, мои помощники пастора говорили, пастор, ну что вы делаете? Кому? Я говорю, вот этому. Я говорю, найдите его адрес, пришлите ему. О, не могу, пастор. Приказ пастора.
Они теперь мне говорят, пастор, мы уже готовы сейчас. Теперь мы тоже сделаем. Но тогда было так больно всем нам. То, что они говорят. Вы представляете, люди наши считают эти газеты и плачут. Потому что они же нас, мы же себя знаем. Даже люди, которые не члены этой церкви, читали эти газеты и просто плакали. Как можно такое говорить о верующих людях? Поэтому придумать, что мы еще им посылаем подарки. Это самое немыслимое. Но Бог мне сказал это. Если ты любишь, если ты простил их на самом деле, ты будешь даже больше им внимание уделять. Им больше благословлять, их больше благословлять, чем те, которые помогают тебе. Я начал этим заниматься. Я взял однажды неделю отпуска, то есть, чтобы быть с Богом, только целенаправленно, чтобы благословлять все, которые поносили нас. Я молился за них, благословлял их семью, благословлял их детей, их супругу, я благословлял их работу, я молился за их возвращение, я молился, чтобы Бог открыл им глаза, я молился, чтобы свет Божий окунул их. Но этим самым, когда ты это делаешь, Бог говорит, этим ты даешь место гневу Божьему. И этим, когда твой враг голоден, ты кормишь его, когда твой враг, халшит, и ты даешь ему пить, этим самым, то, что ты даешь что-то, не просто говоришь, благословляю, привет. Но то, что ты делаешь физические вещи, ты благословляешь. Бог говорит, что этим ты собираешь на его голову горящие угли. Представляете? Именно этим мы победили, мои друзья. Этим мы победили. Мы собрали горящие угли на им на голову. Поэтому они все уничтожились. Уничтожены были. Потому что пока ты говоришь, я тоже, ты тоже проклинаешь, ты тоже, Бог стоит. Пока ты даешь дальше, Бог стоит в сторону. Я хочу показать вам одно местописание, которое меня просто поразило в отношении этого вопроса. Помните историю Иова? Помните историю Иова, да? А кто помнит его друзей? Друзья его, они, наверное, ухудшили, они усугубили, наверное, его ситуацию. Иов 42. Иов 42. То, что здесь очень интересно для меня знать, это то, что когда Господь решил покончить с этими проблемами Иова, послушайте сейчас внимательно, вы не можете себе позволить пропустить то, что я сейчас скажу. То, что я сейчас скажу, слишком важно, чтобы пропустить. Пожалуйста. Вы помните все его мучения, все его страдания. Когда Господь пришел к выводу, что все, он выдержал, он сдал экзамен. Я сейчас хочу отпустить его. Я сейчас хочу благословить его. И Бог принял решение уже дать ему 7 раз больше всего то, что он потерял. Когда Господь хотел его полностью освободить от неприятностей и благословить, у Бога было только одно условие. Спросите у меня, какое условие? Интересно. Действительно интересно. Бог хотел проверить. Бог уже увидел его веру. Его вера была велика. Но Бог хотел проверить его любви. Помните, во Христе Иисусе ни елены, ни обрезаны, ни обрезаны. Но вера, действующая любовью. Бог хотел проверить. Он уже увидел его веру, но теперь Бог хотел видеть его любовь. 10 стих, 42 глава.
И возвратил Господь потерю Иова, когда он помолился за друзей своих. И дал Господь Иову двое больше того, что он имел прежде. Now, Бог дал ему двое больше того, что он имел прежде. Благослови Господь Иова, после чего, кто скажет, кто уловил. Бог поставил перед Иовом условием. Слушай, все уже готово. Готов освободить тебя. Now, готов тебе дать победу. Now, готов даже двойное благословение дать тебе вместо твоего посрамления. Но это сделаю только после того, как ты будешь благословен. Потому что он уже начал видеть его друзей, как его врагов. Потому что эти люди действительно поступали. Иди благослови life твоих врагов. Иди благословляй твоих врагов. Только после того ты заслуживаешь двойное благословение. Слушайте, друзья. Многие из нас мы заслуживаем Божье двойное благословение. За все утраты, за все боли, за все оскорбления, за все поношения, которые мы понесли. Многие из нас мы заслуживаем, и Бог готов уже. Слушайте, у меня вчера была другая проповедь. Но Бог, я слышал его голос. На этой неделе я молюсь вообще-то. И я слышал голос его. Просто как будто с окна в комнате, где я находился. И говорил, просто тему говорил. Эта проповедь уже у меня была. Но я никогда здесь не читал. Но он просто мне говорил тему. Вот. Как ты реагируешь. Я просто как будто ветер. Я понял, я должен поменять эту проповедь. Бог кого-то сегодня привез сюда специально для этой проповеди. Слушайте внимательно. На. Многие из вас Бог уже уготовил вам двойное возвышение и благословение. Он хочет вам дать двое вместо того страдания и все то, что вы прошли в жизни. Но однако же вы должны идти находить людей, которые обижали вас. Вы должны идти находить людей, которые делали вам зло. Вы должны идти находить этих людей и благословлять их сердце. После того, как вы благословите ваших врагов, написано, когда Иов, после того, как он благословил своих друзей, Господь благословил его и дал ему двое, чем то, что он потерял. Двое того, что он потерял. Друзья, это Божий принцип. Как бы он вас не любил, как бы вы не молились, он ничего не сделает, пока вы не послушаетесь ему. Найдите ваши бывшие мужей, найдите бывших жен, любите их, простите и забудьте все, благословляйте их. Этим вы высвобождаете свое благословение. Иов высвободил свою судьбу благодаря тому, что он смог не только показать Богу свою веру, но и показать ему его любовь. Друзья, позвольте мне сказать вам, что многие из нас мы стараемся в церкви здесь показывать Богу всего лишь наши героизмы, нашу веру, но Он ждет нашу любовь. Now, не иудины, не обрезаны во Христе Иисусе, но вера действующая. Пускай ваша вера будет действовать, будет действенная вера, именно любовью, в направлении любви. Теперь, что же Авраам получил? Что же Авраам получил? Давайте вернемся, откуда мы начали, Бытие 13.
Бытие 13, я заканчиваю. Бытие 13. Шестнадцатый стих. И возвратил все имущество Илота, сродника своего, и имущество его возвратил, также и женщин, и народ. Он победил, он рискнул себя, чтобы помочь своему врагу. Вы можете себе такое представить? Сможешь ли ты рискнуть свою жизнь, чтобы помочь своему врагу? Он рискнул своей семьи, он рискнул всего, чтобы помочь врагу. Ты благослови врага, даже на риск себе, и Господь проявит себя. И Господь дал ему победу, и он освободил Лота и все его имущество. Now, послушайте внимательно. Вы должны знать, что и он это делал не для корысти. После того, как они вернулись с добычей, он принес все имущество, и царь Содома и Гоморры, того города, кого он освободил из плена, это царь вернулся к нему, 21 по 23 стихи, и говорит ему: слушай, Авраам, ты вернул нам жизнь. Ты вернул жизнь моим всем гражданам. Это достаточно. Ты дай мне людей моих, а я хочу тебе отдать все имущество, которое ты вернул с этого сражения. Дай мне, ты собери имущество, я благословляю тебя. Если бы не ты вообще, мы бы потеряли и имущество, и себя. Но послушай, что Авраам сказал. Авраам говорит: нет, я не возьму ничего. Ты только заплати эти воинов, которые я нанимал, потому что я им обещал. Так, ты заплати им, а себе я ничего тебе не возьму. Чтобы ты никогда не думал, что я проповедую только ради денег. Чтобы ты никогда не думал, что я помогаю тебе только чтобы иметь твоей помощи. Корость и Евангелие не идут вместе. Друзья, вы слушайте меня. Корость и Евангелие не идут вместе. К сожалению, к огромное сожалению. Вы не поверите это, я не хотел бы это сказать. Но, наверное, лучше сказать, чтобы когда вы сталкиваетесь с этим, может быть, не дай Бог, кто-нибудь, или вы увидите, или услышите, чтобы вы могли знать, что такое есть. К сожалению великому. Now, я чуть не плачу, когда я это говорю. Есть люди, вы не поверите, наверное, потому что я не верю раньше. Но есть люди, которые занимаются делом Евангелия, проповедование Христа, чтобы заработать себе деньги или имя, за бизнес, чтобы заработать, чтобы ездить на самые крутые машины, чтобы говорить, как мир. И это есть, к сожалению. Проповедуют с расчетом. Или они крутятся возле богатых людей, или хотят именно, чтобы что-то осталось им, чтобы потекло. Вау! Now, люди играют с огнем. Бог есть огонь поедающий. И люди забывают это часто. Now, нельзя играть с огнем и не быть обожженным. Нет. Это игра с огнем. Now, мы должны подражать Аврааму в этом, чтобы никогда не искать свои силы и свои корысти в Евангелии. Никогда. Никогда. Если деньги какие-то проходят через наши руки, как евангелисты, как проповедники, мы эти деньги пропускаем в Царство Божие. Не позволяем привлекать к нашим рукам. Мы умерли. Мы уже не живем ради себя. Now, подражайте Аврааму в этом направлении также, церковь.
подражайте его без корысти, и вы увидите своими глазами, как Бог благословит вас. Но послушайте внимательно. После того, как он отказал принять дар этого содомского царя, Бог вознаградил его. Он не получил, он говорит, чтобы ты не подумал, что ради этого я пошел на сражение за вас. Чтобы ты не подумал, что ты обогатил или обогащаешь меня. Нет. Мой Бог жив. Если я делал то, что угодно перед ним, он благословит меня все равно. И вы знаете, что случилось? Бог послал священника с неба, Мелхиседек, который имел одно поручение. Благословил Авраам за его деяние и за его верность. Друзья, лучше, чтобы Бог благословил вас, чем чтобы человек, чтобы искать благословение человека. Посмотрите 17 стих. Когда он возвращался после поражения Кедорлаомера и царей, бывших с ним, царь Содомский вышел ему навстречу. Долину Шаве, что ныне долина царская. И Мелхиседек, царь Салимский, вынес хлеб и вино. Сначала царь Содомский, который отель ему дал, что собери все имущество. Он отказался. Это потом позже пишется. Но он сначала вышел, 17 стих. Но в 18 стих вышел другой царь. Мелхиседек, царь Салимский, вынес хлеб и вино. И был священник Бога Вечного. И благословил его, благословил Авраама. И сказал, благословен Авраам от Бога Всевышнего, владыки неба и земли. И благословен Бог Всевышний, который предал врагов твоих в руки твои. Авраам дал ему 10 часть всего, что имел. Даже Авраам, вот здесь впервые мы видим, как человек дает десятину. Авраам, послушайте, он не принял то, что содомский царь ему дает. Он наоборот вынес из своих карман 10%. И благословил посланника Божьего, священника Бога, который Бог прислал благословить его. Он осознал это и дал Мелхиседек 10%. Хотя это Мелхиседек был не человек, оказывается. Потом мы читаем о нем в Новом Завете, в Евреям. Это был ангел Божий. Бог послал благословение с неба и благословил Авраама. Если вы будете покрывать все любовью, есть помощь, которая ждет вас с неба. Любовь всегда побеждает. Любовь всегда побеждает. Теперь, давайте зададим вопрос это еще раз себе. Как же мы с вами реагируем на падение своего врага? Давайте склоним нашу голову, будем молиться. Скажи Богу все. С сегодняшнего дня я хочу доверяться тебе. Я хочу все отдать тебе. Все отдаю. Все. Хочу простить всех. Написано, после того, как Иов благословил своих друзей. Только после этого Господь благословил его и дал ему двойное за все то, что он потерял. Друзья, кого-то здесь ждет двойное благословение. Кого-то здесь Господь хочет двое благословить. Но Бог ждет, чтобы вы не только простили ваших врагов, но Он ждет, чтобы вы еще и благословили их, чтобы вы нашли их и благословили их. Я хочу, чтобы мы помолились сейчас и сказали Богу: Господь, я отпускаю всех моих врагов. Всех, кто когда-то обижал меня. Свекрови, бывшие мужей и так далее, и настоящие мужей и жен. Скажи Богу все. Развязаю всякие узы. Развязаю всякие узы. Отпускаю всех. Отпускаю всех.
Благословляю всех. Я доверяю мою жизнь Тебе, что Ты, Господь, я даю Тебе мщение. Ты мстишь за меня. Ты мстишь за меня. Я не буду мстить за себя. Я хочу ходить в любви. Не просто в любви, но я хочу ходить в вере. Не только в вере, но в вере, которая действует любви. Вера, действующая любовью. Я прощаю всех. Может быть, это тяжело вам. Прощать и принять решение забить полностью. Примите решение забить полностью. Что этот человек когда-то вас обидел. Что этот человек когда-то вас обижал. Просто примите решение полностью забить. Все. Закрываю эту страницу. И еще больше хочу делать, Господь. Хочу делать, как Иов. Хочу идти благословить. У кто-то здесь из нас имеет маму или родственница, женщина дома, которая ослепла, по-моему, в один глаз или в обе глаз. Человек какой-то ослепла у вас, родственников. Либо мама, либо женщина, либо мама, либо кто-то такая. Она ослепла дома из-за того, что она не может простить кого-то. Бог говорит, идите сказать ему это слово, чтобы она простила. И как только что она простит этого человека и выпустит и благословит своих врагов, помолитесь за исцеление этого человека, и глаза это именем Господом откроются. И вы придете сюда откроете свидетельство во имя Иисуса. Так что давайте помолимся. Господь, я благословляю своих врагов, ненавидящих себя, неприятелей своих. Я хочу помолиться за всех нас в конце, но до того, потому что, видите, написано, что Господь посылает, когда мы идем, ступаемся за наших врагов, Господь посылает Мелхиседека, священника Бога на наш путь. Я думаю, что сегодня вы встретитесь Мелхиседека в вашем пути. Я думаю, что Бог меня сегодня дал вам как Мелхиседека, чтобы произнести Божье благословение на вас. Поэтому я хочу в конце этого служения произносить молитва благословения как священника Всевышнего на нас. Церковь, встаньте, пожалуйста, на ноги. Я хочу провозгласить молитву Мелхиседека на вас. Что, может быть, у вас какая-то нужда, потребность есть? Откройте вашу нужду перед Богом. Попросите у Бога, что вы хотите от Него. Хорошо? И, конечно, простите все то, что кто обидел вас, и дайте Богу слово, что вы хотите нашу жизнь заново. И просите, что вы хотите, чтобы Бог сделал для вас. А также в церкви. Тоже попросите ваши желания у Господа. Давайте закроем наши глаза, преклоним нашу голову, положим одну руку на сердце. И просто скажем: Господи, я прощаю всех, я отпускаю всех, я благословляю всех. Благословляю. И я жду Твое двойное благословение. Господь, после того, как Авраам послушался Тебе и сделал так, как Ты повелел его сердце делать, Ты вышел ему навстречу. Видя священника Всевышнего Мелхиседека. Ты также меня сегодня послал Твоему народу. Я молился, чтобы дождь не помешал им прийти. Кому Ты определил это слово? Чтобы ничего не помешало им прийти. Есть люди в разных узах из-за непрощения. Есть люди, которые находятся в разных проблемах, мучаются и не зная этого, что это из-за их непрощения. Они услышали Твое слово сегодня. И я молюсь за них, что потому как они пойдут действовать верою, любви, когда они пойдут благословлять своих врагов,
Я провозглашаю двойное благословение Иова на каждого из них во имя Иисуса. Дай им силу опускать своих врагов. Дай им силу прощать полностью и забывать. Дай им силу и благодать идти и благословлять. Я запрещаю всякого духа непрощения и всякого духа нечистоты. Дьявол, повелеваю тебя именем Иисуса, оставь народа Божьего. Я проклинаю духа нечистого. Повелеваю вас вот именем Иисуса. Свобода народу Божьему. И все то, что препятствует Божьим благословению в вашей жизни. Именем Иисуса Христа. Повелеваю всем препятствиям, всем преградам убраться вон. Пускай придет Божье исполнение. Божье исполнение. Божье исполнение. Исполнение всех намерений Божьих. Благое и славное в жизни каждого послушного дитя. Ты это сделаешь. Тебе слава и хвала. Во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий сказал.